Мої вітання усім глядачам в ефірі. Програма Власний погляд. Податкова реформа по новому або яких новацій нам чекати? Запитаємо в гостя студії. Вітайте! Це судовий експерт, керуючий партнер міжнародної аудиторської компанії Дмитро Сушко. Доброго дня. Здравствуйте. Державна фіскальна служба спільно з міністерством фінансів України презентували фінальний варіант податкової реформи. Які ініціативи, якщо говорити загалом, запропоновано. Прежде всего нужно говорить о том, что вот концепция самой налоговой реформы она уже достаточно давно обсуждалась в общественности. Сам проект висел на сайтах основных наших ведомств. И на сегодняшний момент мы с вами можем говорить о том, что тот проект, который вынесен сейчас, наверное, как бы ляжет в основу как, бы как законопроект, и в ближайшем времени мы его увидим в парламенте. Можно говорить о том, что заявлено сокращение налогов с 22 до 9. В целом, если характеризовать непосредственно вот это сокращение, можно говорить о том, что, наверное, все-таки это сокращение больше коснется непосредственно на каких-то рейтингов международных государств. И, конечно же, в этих рейтингах мы поднимемся. Но если говорить непосредственно о бизнесе, то многие из тех налогов, которые сокращаются, они либо трансформируются в другой налог, либо они просто на сегодняшний момент есть настолько незначительные для нас, как бы, что мы с ними очень редко сталкиваемся, и их даже администрирование может превышать по расходам полученные средства как бы, от этого налога в бюджет. Вы говорите про трансформацию певных податков, то есть это не скасование, а чи объединение, то есть остается податок, а, но он и с другим, или называется по иному так? Да, если мы говорим 22, будет 9, то есть это 13, вот 5 из них как бы это те, которые полностью отменяются. А остальные как бы просто трансформируются в виде других налогов. Вот думка экспертов, что наибольшую те возмiana, это снижение ставок единого социального взноска. Прокомментуйте изменения самое от в в, в цій сфері. Ну давайте возьмем самый простой пример. То есть на сегодняшний момент работодателю для того, чтобы выплатить заработную плату, обещанную в 100 гривен сотруднику, необходимо понести расходов порядка там 55 и выше гривен, то есть те, которые уходят на единый социальный взнос и на налог с доходов физических лиц. Соответственно, если говорить буквой цифр, то в новой концепции предложено несколько моделей. Самая как бы, актуальная модель, как бы, наверное, все-таки касается единого социального взноса, в котором предложено как бы, понизить ставку до 15 или 19% процентов, как бы единого социального взноса. Если мы добавим сюда действующую шкалу налога с доходов физических лиц 15-17%, процентов, то выйдем где-то на средний показатель, тот же самый 35-37% как бы там, да, вот от этих 100 гривен. Таким образом, мы можем говорить, что определенное как бы, послабление как бы, в этом вопросе как бы, для бизнеса действительно есть. Но здесь нужно говорить о том, что на сегодняшний момент многие бизнес довольствуются тем, что он э, ту же самую заработную плату оплачивает, если в конвертах, да, то, наверное, расходы как бы, на вот, вот эти вот э, выплаты значительно меньше, чем эти 35-30%. Соответственно, для бизнеса как бы, все-таки, наверное, может быть, это зона где-то рентабельности общедействия, если вот такие вот появятся новые ставки. Тогда можно говорить что, э, о том, что, возможно, не все обрадуются вот, даже таким послаблением, которые есть недалеко не все будут готовы выходить как бы из тени, но э, здесь, наверное, нужно обратить внимание, что э, параллельно государство как бы вводит, кроме э, понижения ставки единого социального взноса, прогрессивную шкалу налогообложения по налогу с доходов физических лиц, то есть предлагаются разные модели от 10 до 30 как бы ставки налога. И те люди, которые в сегодняшний момент получают высокую заработную плату, то есть не как вот в примерах модели рассчитано там где-то 3,5 тысячи гривен, например, у кого высокие заработные платы, то эта налоговая нагрузка в принципе ляжет на них как бы дополнительная. Ну и мы говорим о том, что вводятся некие как бы мотиваторы, ну я так назову их, как бы для бизнеса платить это все. Если как бы, не будет уплаты, то на сегодняшний момент мы можем говорить о таких как бы, мотиваторах, как уголовная ответственность руководителя за выплату зарплаты в конвертах и так далее. То есть, пока нет как бы, самого текста законопроекта. О всем списке говорить тяжело, но государство на каждом вот, мероприятии повторяет о том, что эта ответственность должна быть усилена и она должна быть введена. Какая на сегодня ответственность работодавца? Ну доказать просто очень сложно, как бы если даже зарплата осуществляется в выплате в конверте, как бы то есть на сегодняшний момент максимум, что проводится на местах, это там разъяснительные работы, как бы непосредственно с сотрудниками налоговой инспекции, с директорами, с главными бухгалтерами о том, что нужно повышать заработную плату официальную и платить ее в каком-то среднем, как бы по отрасли размере. А, ничем большим это пока не закончилось. С учетом как бы той практики, которая может иметь место, я думаю, что тогда вопрос может стать действительно об уголовной ответственности. Ну эти изменения с приводу снижения ставок кидаенного социального льготского, они, на вашу думку, є не настолько сутевым, чтобы а, все ж таки а, зарплатня у конвертах, исчезла сама по себе. Ну вы знаете, как бы они интересны, нельзя сказать, что это действительно как бы ну что-то как бы то же самое, что мы имеем, но здесь нужно говорить о том, что все-таки я бы пробовал вот эти вот изменения, наверное, в каких-то конкретных отраслях, либо в каких-то системах налогообложения, как пример, там, упрощенной системы налогообложения, и смотрел, насколько там вот эта инициатива будет воспринята бизнесом, насколько как бы, эффект она даст позитивный, как бы, возможно, будет даже рост показателей в бюджет, как бы, чего, в принципе, ожидают от этого. Но вот в целом, как бы по стране, я думаю, что для многих этот показатель 35-37% налогообложения не будет чем-то таким, который может его привлечь работать вот полностью в открытую, в белую. А почему Кабмин на сегодня мая, вы сказали, декілька сценариев, ну, вот, видимо, про два сценария, это снижение до 30 37, або 41% от минимальной зарплаты, и, как вы сказали, до 19, 15. Это еще не остаточный вариант. Пока это предлагается, как бы, как концепция, возможно, даже будет и у бизнеса выбор либо того, либо того варианта, поскольку там буквально игра э, нескольких, как бы, там, процентов между ними. И, наверное, как бы, то есть я думаю, что это будет определено ближе к самому принятию законопроекта. Еще нагадайте, пожалуйста, или повторить, размер ставок податку на доходы физических осиб из зарплаты не Нет, сегодня мы с вами говорим о ставках 15-17%. Во всех моделях, там 6 моделей предложено в концепции, в каждой модели как бы, предусмотрена прогрессивная ставка. Единственный вопрос, как бы, с чего она начинается. В некоторых случаях она начинается даже с 10%, но заканчиваются, как правило, эти ставки 25-30%. Поэтому мы говорим о том, что на высокие зарплаты налоговая давление будет выше. Чи защипают пропановане изменения оподаткования на рухомости? С точки зрения недвижимости я не видел в самой концепции чего-то нового, только относительно видел, что переводит этот налог из общегосударственного в местный. Но на сейчас как бы есть, я знаю, что тенденция к тому, чтобы пересмотреть налогообложение как бы, в этом вопросе. И попробовать с 1 января все-таки сделать налогообложение всей недвижимости без ограничений как сегодня мы имеем 120 метров квадратных квартира 250 метров квадратных дом если до этой величины у вас площадь как бы недвижимости то она налогом не облагается сейчас хотят начинать с нуля метров квадратных и повысить ставку если она сейчас соответствует одному проценту от минимальной заработной платы на начало года то хотят предложить ее в размере двух ну, процентов либо их устанавливать будут местные органы власти но для местных органов власти это основной источник наверное будет пополнение бюджета поэтому наверное скорее всего Будут ну, максимальные, можно об этом говорить. Если мы возьмем как простой пример 100 квадратных метров квартиру даже жителя как бы Украины и возьмем ту же самую минимальную зарплату 2% от нее на начало года, мы получим за один квадратный метр с вами 24 и 36 копеек, да, 24 гривен 36 копеек. Умножим это на 100 метров, получим порядка двух тысяч гривен в год, которые необходимо обычной семье, кроме коммунальных услуг, будет заплатить со стоимость своей квартиры. Я думаю, что это достаточно такой резонансный вопрос. Какие изменения предбачены с податком на доданную вартость? Электронное администрирование, к нему все готовятся. На сегодняшний момент как бы, можно говорить о том, что высокая доля вероятности, что это заработает с 1 числа. Сейчас налоговая занимается техническим урегулированием данного вопроса. Готовится обобщающая налоговая консультация в этом направлении. Есть открытые вопросы у бизнеса. Понятно, что не избежать оттока оборотных средств в январе месяце 2015 года. Но сейчас самый проблемный вопрос, я бы все-таки сказал, бы, это розница, которая продает за наличные средства. То есть для них как бы в законе достаточно жесткие правила прописаны. И там самый большой отток может быть денежных средств оборотных. Если говорить о проблемах в целом бизнеса вот с электронным администрированием, то здесь, конечно же, вопрос Переноса отрицательных значений, которые накопились на 31 декабря 2014 года. Как с ними быть? То есть можно ли будет что-то оставить на будущее, или все-таки эти суммы будут заморожены? Пока ответов на вот эти вопросы мы не видим. Акцизы на тетю алкоголю в 2015 году будут измениваться? Как компенсаторы тех же самых понижений ставок единого социального взноса заложены, как бы вот в концепции повышения. Акцизів на алкоголь на э, групу із как бы, товарів для курільщиків. Поэтому как бы, можна говорити те, що це військові реально. Взагалі, ваша оцінка? От ще раз поясніть, будь ласка, реформа передбачала поміж іншого зниження кількості податків з 22 до 9. Тобто, реально відбудеться не так, не таке велике, не така велика зміна. Ну, вы знаете, как бы здесь, наверное, больше мы говорим в данном случае как бы, о каких-то международных снова же рейтингах. Для бизнеса в целом, как бы для Украины, как бы там, я не скажу, что данное сокращение оно будет настолько как бы, показательным и существенно облегчит там, подачу отчетности. Нужно смотреть с другой стороны медали вот на эту всю реформу. Мы смотрим с вами на валютный курс, да, который как бы, ровно год назад как бы, был одним, сегодня как бы, другим. И мы говорим о чем? О том, что сбережения ну, людей как бы, в гривне они существенно обесценились. То есть і паралельно з цим бізнесу додавляються якісь налоги. ну, тож ми якби давим з двох сторон. і не факт, що через якийсь проміжок часу підприємство може таке от давлення не витримати. Голова Державної фіскальної служби Ігор Білоус назвав в цілому проєкт концепції збалансованим, але припустив, що у підсумку до неї все ж таки будуть вноситися правки. А яка ваша думка? Но, однозначно, что правки будут. Мы пока не знаем, как бы, вот, какая будет, какой будет новый состав того же самого правительства. От него зависят как бы, и какие-то, наверное, изменения как бы, в структуре налоговых как бы, органов. Соответственно, поскольку они идеологи как бы, этой всей программы, то есть изначально концепции, да, изначально ее как бы, предлагали, то, соответственно, ну, как бы, могут быть изменения, если что-то поменяется в структуре. На вашу думку, что необходимо в уже пропонованных изменениях все-таки изменять, а что лишь допрацювать? Я бы все-таки как бы осторожнее говорил бы об ответственности за зарплаты, которые как бы на сегодняшний момент как бы есть в конвертах. Я бы все-таки попробовал как-то более либерально рассмотреть вопрос относительно НДС администрирования на сегодняшний момент. Ну и в целом все-таки меньше популизма, поскольку на сегодняшний момент вот все вот эти реформы, я вот вижу, каких подают, очень много в них популизма, очень мало там все-таки реальной какой-то картины. Меж политическими силами есть какие-то противоречия в бачении податковой реформы? Вы помечали Пока не заметил, я бы сказал, что многие просто ее декларируют в том же самом проекте своих коалиционных соглашений, но мне кажется, до конца не понимают, то есть чем оно может как бы, это отразиться и ну, как бы, сработать на собственных же даже бизнесах. Поэтому я думаю, что это покажет только время ближе уже к принятию этой как бы, концепции. А, загалом при принятии этой концепции как долго триватым процесс загалом всей реформы. Ну, про принцип морімо разовим законопроектом. Ми будемо в самому законопроекті в яких типові положеннях з якої дати каких налогів как бы, буде змінюватися, Но предварительно я думаю, що показатели нового бюджету навіть будуть закладуватися уже на цій концепції. Ну і підсум підсумовуючи нашу розмову, все ж таки а, чи на назріли на саме отакі от зміни, саме сьогодні в країні, чи все ж таки треба було підходити до цього питання якось по іншому? Сложно говорить, если бы, наверное, мы сегодняшний день сдерживали все-таки курс как-то в более каких-то разумных как бы, показателях, то, наверное, как бы мягче бы пошла бы эта реформа. То есть люди понимают на местах о том, что что-то нужно реформировать, и даже где-то платить нужно больше. Страна находится действительно не в простом сейчас положении. Но на фоне, как бы, конечно, вот этих вот курсовых колебаний как бы, это очень тяжело дается. Я вам дякую за эту размову. Глядучем нагадую, що гостем студії власний погляд був судовий експерт, керуючий партнер міжнародної аудиторської компанії Дмитро Сушко. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.